Хочу трошки повернутися в анали історії та дослідити феномен Іван Гая, звичайного хлопця з українського села Анонівка в Дніпропетровській області. Як він з доволі веселого та нетипового Майнкрафт блогера дійшов до мабуть найбільшого каналу на українському Ютубі, з чого все починалося і у що це все перетворилося зараз? А починалося все от отак. <плес> Эти гребаные кирпичи настолько в 3D, что упираются в мои глазные яблоки. Первым делом расхреначим дерево. еще. еще. Слишком много. Чтобы продолжить игру, Википедия говорит нам потребуется картонная коробка под названием верстак. Чтобы создать верстак, нам необходимо 4 доски. Все лишнее выбрасываем, оставляем только нужное. Как видим, Википедия нас обманывает, потому что я получил хрень непонятную. Из надежного источника мы узнали, как делается верстак. Для этого нам потребуется еще немного дерева.